Всім привіт! Це друга частина відеогляду на автоматичний плечовий тонометр. Багато в кого виникало питання, чи є звуковий супровід, тому зараз покажу. Внімання! Пожалуйста, убедитесь в правильному положенні манжетки на висоті серця. Не бдивіть і не розмовляйте. Ошибка. Измерите еще раз. Теперь одягну манжетку на руку и вымеряю еще раз. Внимание! Начинается измерение. Пожалуйста, убедитесь в правильном положении манжетки на высоте сердца. Не двигайтесь и не разговаривайте. Артериальное давление в прошлый раз. Систолическое артериальное давление. 110 мм ртутного столба. Артериальное давление в прошлый раз. Диастолическое артериальное давление. 61 мм ртутного столба. У вас пульс 65 ударов в минуту. Артериальное давление в прошлый раз нормальный. Спасибо. Будьте здоровы. Якщо ви бажаєте вимкнути звуковий супровід, то натисніть кнопку з літерою S. Але по завершенню вимірювання тиску звуковий супровід повернеться, аби оголосити результати. артериальное давление в прошлый раз. Систолическое артериальное давление. 90.